на гору поклонную влез. Но взять ее было непросто, у каждого свой Эверест. В прямом смысле, не в переносном, вершина ничтожно мала, но часто запястья забились. Здесь храмов моих купола венчают сосновые шпили. Ворвется в твою тишину вдруг рев мотоциклов на треке, кому-то напомнив войну, застрявшую в сердце навеки. От ветра не спрячешься тут, морозы особенно люты, здесь годы короче минут и длятся годами минуты. На север идет самосвал, бок о бок с автобусом красным. Здесь Сталин когда-то стоял в бензиновом облаке трассы. На крошечном этом хребте не всем суждено удержаться. Ведет сюда много путей, по-разному можно спускаться. Веду я мужской разговор с горою, не знавшей лавины, и блеск бывших графских озер отчетливо виден с вершины. Не лезь мне по скальной стене сквозь воздух такой разреженный, но нет в мире неба синей, чем небо над нашей Поклонной.